Демо мы выставляем еще раз. Если речь идет о приводе 4, э, в меню... Трикутка... Да? Занимайтесь, но это привод 4. Для физики есть очень интерфейс для их они принимают к сожалению, на расчетной счетке. То есть у них есть возможность выставить еще Работу, чтобы начать, чтобы... То есть как -то происходит, наступается за что за что выставляется любовь, mm -hmm. Сумма там, то есть на МГС можно регулировать

снимать две минуты, а не больше. Пароль пришел. Там все. Что это за На телефон. Если есть я э, выступаю сейчас уже в роли э, э, клиента. Мне на e-mail поступил такой счет. А, я, могу, я что могу с ним сделать? Я могу отпечатать, пойти в отделение платить, либо я могу э, нажать на ссылочку платить, к нему уже приключен интернет клиент э, от, от Bank, а то есть карты Visa Mastercard, TTD Secure поддерживаются. Можно непосредственно платить э, с карты сразу э, э, любой. карты совершенно с любой карты и даже счет расчетный, который можно подкрутить под инвойс, тоже обязательно может быть рядом. Там просто комиссия на полпроцента при зачислении будет. То есть так один процент, а так по Деньги, если все инструменты и банка поступают в течение одного дня, но в общем случае можно говорить один-два дня, они поступают на расчет счет предпринимателя, либо на карту приходит email уведомление, то есть вот замена э, интернет для тех, у кого не сайта. Дальше я остановлюсь на наше приложение для социальных сетей, уже непосредственно для Facebook, э, которое мы сделали. Мы рассматриваем интернет как э, два интернета. Один структурированный интернет фейсбук в котором э, друзья для друзей, социальные сети, второй дикий интернет, где начинаешь предпринимателю открыть магазин. Для того, чтобы я это сделал в этом интернете, я вот, структурирован, посчитал, что потребуется 400 тысяч долларов за два месяца, ну, это, конечно, пролительно я не, не настаиваю, заключение договора с банком, а, рекламодатели, а, рекламщики, раскрутка, технологии, админы, а, домен, опять же, разработка сайта. В случае с Facebook-шопом вам не нужно заботиться, вам не нужно подписывать договор с банком, вам не нужно заботиться о постоянной поддержке вашего сайта, ваш магазин уже находится на Facebook, он уже работает, Facebook о нем заботится, он держит глав-тайм. И сразу же строим интернет-баж. Плюс все официальные функции, это шеры, лайки, все поддерживается. Ваши друзья знают о том, что открыли магазин, они видят обновление вашего ассортимента. Друзья ваших друзей знают, что их друзья купили такой э, товар. Ну, в общем, вирусная реклама. Вот пример работающего такого магазина. Это московская фирма Alpina Publishers. Причем после ну, выставления нами э, предложения. Facebook Shop, вот они на следующий день уже как-то его нашли, мы еще даже его не успели прорекламировать, они в Москве находятся на в Нашли, сказали, с нами поставили московский свой счет, подкрутили, то есть мы на, э, на Шебрутового банка вначале перечисляли. Вот так это выглядит в Facebook. Это скриншот, я покажу. вот эта страничка в Фейсбуке, наш магазин появился в левой колонке. То есть он реально, через него идут продажи, уже где обсуждают. Ну, в книге все понятно. Товары могут быть как цифровые, тогда просто идет ссылка на скачивание, либо указывает при покупке адрес доставки. Вот это магазин, почему я привел пример, потому что о нем заботятся, то есть, видимо, есть какой человек, который его постоянно вот Екатерина Лобанова, она отвечает на все комментарии, выставляет новые книжки, там и сидел, в жизнь, там людей. С аукционом все то же самое, здесь 4 подскручивает еще, только другая бизнес-модель. Аукцион тоже это уже есть. Бизнес-модель, ну аукцион, то есть купить сейчас вставки до конца аукциона осталось только по времени. Могу показать тоже пример. Презентация для продавцов, для покупателей. А, вот то есть тоже уже <coughs> ну, кто-то видно пришел, может быть, с eBay. или что-то. Ну, то есть на eBay сейчас сложно, да, обычному покупателю, обычному продукту а, сделать так, чтобы отговор покупали, потому что очень большая конкуренция и сложно выжиться на рейтинги между плато. На Фейсбуке только начинается, в принципе каждый может и у каждого есть своя <свист> аудитория, свой город, там друзья друзей, родственники все видят. Э, что происходит. И последний, на чем я хотел остановиться, последний инструмент – это портал Неприм e на нем сконцентрированы все разработки, которые мы занимались последние несколько лет. Это такой большой аукционы и Uh, вот почему я сюда привел эту форму. Uh, есть возможность зарегистрировать сайт, опять же через Тратч подать счет и получить код для вставки себе на сайт для оплаты и без подписания договора. То есть вы как бы там соглашаетесь, то есть как договор есть, не нужно идти банк, подписывать, там, доверять, и, и, и есть просто правила. Uh -huh. Вот эту кнопку вставляете себе на сайт и в принципе все, вы начинаете свой подарок. Как уже раскручивается, вот говорили мои следующей коллеги, там, свои Мы даем инструмент. Мы э, говорим, чтобы продавцы э, концентрировались на продажах, а не на технологиях. Буду рад ответить на ваши вопросы. Скажите, пожалуйста, у меня на новом дизайне страницы под админом магазин ваш не отображается. Что делать? В новом дизайне страницы первые 4? Нет, Facebook. Но он пока да, не Фейсбука. Да. Ну давайте после просмотра вместе мы с программистом, что Скажите, пожалуйста, а почему в Домене Никто а зарегистрировал Жиро Александр Викисов? Что да. это такое? Мне снился этот вопрос сегодня ночью. Я это видел, это довольно частый вопрос. Но Ликпэй несколько лет назад уже был зарегистрирован. Ну, почему-то вот на шефа. Честно, нет ответа. Забери на руководителя оценок его бизнеса. Сегодня мы звучало ìэ, слово о том, что Facebook недостаточно популярен в Украине и ,э, также низкие возможности это детей. Это для интернет-магазинов существенная проблема. Почему пал вывод зашли именно Facebook и будет ли сейчас, об, ВКонтакте такая интеграция? Вконтакте готовятся. Почему на все сначала? Потому что у них там и с ними легче взаимодействовать. У них правила для игры не меняются как часто, как ВКонтакте. Поэтому сначала для них, ну, в принципе, там тоже есть какая-то своя аудитория, которую можно пользоваться. А ВКонтакте работа, вы думаете, где-то в Алтаре этого года. Да, то есть вы, я, наверное, не совсем уже полностью Через 3-4 вы подвязываете счет на которой будете получать возмещение, переходите на Facebook, там это приложение спрашивает, согласны ли вы поделиться с ними своими данными, вы соглашаетесь, и у вас появляется админка, ну как обычно, да, вы, когда ставите приложение, он всегда спрашивает, согласны ли вы его сможете. И дальше появляется админка, когда вы загружаете товары, фотки, описание, все полная админка, информация, то есть деньги приходят через день-два, а информация о я не в том, что у меня да, Можно с нашими специальными создать, то есть это файл они то есть вот с этой фильмы было так, что они пакетно нам они заливали, помогали этот товар. что ну, не настолько на занимается только за зачисление денег на ваш счет. То есть, сюда. Да, да. При <да. кручная> этом клиент ничего не платит, он оплачивает стоимость товара, а вы при зачислении размещения платите или 1 или 1,5% от суммы, в принципе, А че, если такая система еще надо будет, я просто для полноценных, так сказать, уже среднего маржорного бизнеса существует полноценный э, шлюз платёжный, где, э, вот как я приводил пример, если он долларов за два месяца, там э, договор, там условия договариваются в зависимости от планируемых оборотов, от средней стоимости товара, то есть там э, дают и плавают, там у 3% было там, 0,100. Наверное, таки вопрос был о функциональном шопа. Правильно? А не о платежных системах. У меня вопрос тот же. Вот Дмитрий книга Вы как человек, который изнутри. Даже не мне. Видите, люди вообще на что будет иметь нормальное юзабилити или также все останется плохо ужасно? Вот этот вот шок, это есть тот самый надошоп, который мы... Ну, или Я нет, спрашиваю, надо, будет надо, ли надо. меняться юзабилити у на шок? У Ноношопа вне Фейсбука может быть во вторую очередь, чем по сравнению с тем, который начинал продавать в Фейсбуке. Есть, на Фейсбуке, фейсбуке, фейсбуке продается 9 да. -то товаров. Народ даже не видит, как их стать. Ну, у а Альпины много товаров. Ну и покупается обычно первая страничка. Или ручками нужно ротировать, чтобы ну, как -то и, товар, то... товарчики туда попадали. Все остальные не продаются, народ их не листает. Ну, юзабилити отсутствует. Ну я листал некоторые магазины, то есть. Нет. Я тоже свой листал. Ой, какие хорошие дни, ой, как они далеко. Куда они все идут через PayPal или на мой счет есть, принимать? Ну они через различные счета банка, главный счет, что мы сейчас поступаем, потому что если ваш счет был там у карты есть действия, вы в любом случае получите на счет с а, То есть я не Да, есть трюмом. волна, сейчас была летом прошлого года волна, там с 15 пирамидами, с Азербайджана какие-то Много было сообщений, там были заблокированы, но они проверяли, там все было соответствии То есть нет, ну, проблема была в том, что мы учили людей, которые то есть, проект наш, но мы не отрицаем, я только Александр Витязьев про него, на блогах сейчас отвечают, есть полцентр, номинация, есть воздушная поддержка, в чате, в телефоне. Скажите, пожалуйста, почему у вас такой рейтинг-файл с приложениями под iPhone? Проблема в том, что прибавка 4, ну, понятное дело, я чуть-чуть не познал статистику, чем банкомат, но приложение под iPhone тормозит от на несколько дней. В чем проблема? В чем включить? Ну, есть э, банковские, как сказать, есть, э, если вдаваться в детали, можно, если не всем интересно, позже. Есть онлайн-выпуски, оффлайн-выпуски. И встречный вопрос, когда вы последний раз пользовались э, I-Pay? Один раз, несколько ну, раз. Мы его переписали э, вот, вот, в январе. Вот, переписывали, но видим, что бум на i IP, На iPhone предложение прошло, и мы ну, несколько раз остановились Все. Питання стосовно монополії. Чи це тільки приватбанк має таку привілегію, привілегію мати магазин в детальній мережах? Чи це щось конкурент саме робить? Як прикольно приємно, на самом деле я не знаю. Є менеджер проєкту, я не готов відповідати. є ще аукціони і другие магазини на Фейсбуці. за Не готов не верить, не у нас конкуренты на данный момент по аукциону, по-моему, нет. первые делали, по магазинам, может быть, другие. То есть, <связать> вы не налетели, где Я не могу ответить, <связать> этот вопрос не владеет просто а информацией, о а конкуренты не знают, что это наши конкуренты. Чи будет с ну, насколько я знаю, на утро уже стоит наша платилка. Знаю, что проводились переговоры, наши специалисты встречались. Могу оставить контакт, у нас есть менеджер по интернет-акварингу. По-моему, по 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 в ближайшее время и уже появилась платилка, и должна появиться на Украине наша платилка. Давайте yeah. поддержим. Yeah.